Специфический вкус должен быть у человека, который здесь будет жить, однозначно. Что ты имеешь в виду? Что тут не Ну так? вот камин выглядит в целом неплохо, но он не функциональный, он так, чисто для Ну декорации. это ж Дубай, тут не нужен, Вот. наверное, камин такой прямо сильный. Идем посмотрим зону кухни. Выглядит очень интересно. Здесь такой, это массив, Да. это массив. Он, получается, вот эта столешница, она какая-то неоднородная, да, как будто бы? Да, очень уникально смотрится. Камень тоже, он сделанный в виде двух срезов. Очень красиво тоже.